Я смогу его победить. Я думаю, что я смогу победить. Просто кому-то больше повезет. Это все. Наверное, вот это единственное, чего я боюсь. Быть неискренним. Это, конечно, не кулинарное шоу, хотя он великолепно готовит шашлык. Нас ждет мега-выступление. Искренний грузинский парень, большой поклонник Майкла Джексона, Дима Теймурозов. В сопернике Диме достался опытнейший вокалист. Человек, профессионально занимающийся вокалом, Сергей Джузеппе Юрченко! Водою туман расстилается, стынет авто. Снова в дальний путь 3-4. собирается. Давай! Цирк Шапито. Робко по полям от взглядом хоронится, ломится в дверь наша непрекаянная любовь. Раненый зверь, скрип колеса, лужи и грязь дорог. Скрип колеса, лужи и грязь дорог. Сотни тысяч лет нам мыкать поровну, мне и тебе. Все, что не скрывали злые вороны в нашей судьбе. Сотни тысяч лет нам ждать возничего и с окриком сласть. Сердцем богача с умою нищего плюхнуться в грязь. Скрип колеса, скрип колеса, лужи и грязь дорог. Несмотря на лужи и грязь дорог, настоящее летнее выступление. Браво! За тебя держим, Дима. Перед вами звездные тренеры. Они сейчас будут оглашать свой вердикт. Первым мы услышим Стаса Пьеху. Спасибо за эту пальму первенства. Но Сергей безупречно, мне кажется, исполнил эту песню. Вот, мне кажется, с этим никто не поспорит. Вот. Что касательно Димы, почему-то мне показалось, то ли от волнения, ты немножко потерял тембральность сегодня. То есть, может быть, переволновался, может, перепел, может, переготовился, бог его знает. Но в конце реабилитировался за счет нескольких мелизмов приятных таких очень, да. Наши голоса разделились, поэтому, ну вот, как бы я отдаю пальму первенства Сергею, а вот Зирадин Диме. А Ильясу Руханову. Что называется, выкрутились. Да, вот так вот. Спасибо. Я вот на вас смотрю, я действительно любуюсь. Вот то, как вы одеты, это вот то, что вы есть внутри, понимаете? Очень приятно вас слушать. И очень приятно, что вы зашли так далеко и с нами сегодня вечером. Ваши
исполнение этой песни меня убедило. Точка. Что касается Димы, я тоже Диму помню очень хорошо. Со слепого прослушивания. Более того, мы сегодня встретились, так сказать, в кулуарах. И я передала поклон вашей маме. Вы, пожалуйста, позвоните ей после выступления, вне зависимости от того, что, кого выберет Александр. Скажите, что вы нам очень понравились сегодня. Вот и весь ответ. Невозможно выбрать, они настолько разные оба. Мені хочеться в першу чергу вам двом подякувати за відсутність вокальної істерики. Сергій, мені здається, мій чоловік і продюсер Сашко, він вокаліст. Він сказав, що ваш голос звучав сильніше. Йому здалося, що ви співали сильніше. Але моя особиста думка, не тільки як для тренера чи для співачки, як для глядача. Ви просто прокайфували, ви відчули всю насолоду співу на сцені. Діма, я за вас. Два такі хлопці, яких можна сміливо називати душою компанії. Один більш досвідчений, другий більш молодий, але це не впливає на те, що на якість, скажімо так. Ви є різні, але ви є за душею однакові. Але сьогодні одноголосно ми поговорили з моїми друзями, з моїми колегами. Ми вирішили, що ми залишаємо в нашій команді Діму. Вы не расстраивайтесь. Все в порядке. Мы классно спели, правда? Да, Это самое главное. У нас получилось. Классный номер, классное выступление. Вот, а все равно кто-то должен был вылететь. Так что все нормально. Я благодарен всем абсолютно судьям, всем тем людям, которые меня поддерживали. Я благодарен в первую очередь Сереже, который изначально подошел ко мне и сказал: Дим, не имеет значения, кто из нас пройдет. Главное, чтобы мы с тобой были людьми, чтобы мы с тобой были друзьями. Сережа, ты сейчас, наверное, смотришь это, и просто я хочу сказать, что это наша общая победа.